Еще из основных задач здесь конструктивно были элементы, да, бруса. Мы их закрыли тоже каленым стеклом на точечные нержавеющие крепления и получили всю интересную стилистику, которая закрывает это все и выглядит очень даже вполне неплохо. Далее, вот это вот тоже наш конструктив. Некая зона навеса, где собираются люди в непогоду и в солнечные дни. Она образует тень, не спасает от дождя. Преимущество не такое, что на электроприводах это упирается в одну парковочную зону и открывает нам чистое небо. Либо наоборот закрывается. Также предусмотрены светильники. Светодиодные лампы стоят по всей длине. Поэтому некая такая уютная лаунж-зона получается.